Ємство, яке змінило лозову, будувало підвищувало темп життя, кликало нових городян, відкривало можливості і створювало історію. 50 років тому місто увійшло у новий етап розвитку разом з лозівським ковальсько-механічним заводом. До появи окє. Лозова була невеликим провінційним містечком. Коли ж у 1963 році у полях на захід від старого міста почалося будівництво промислового гіганта, сюди потяглися тисячі нових мешканців. Лозова, коли я приїхав, була вся в цвітах. мене поражало. первые забивали. Это где-то в конце мая 1963 года. А раньше на этом месте были поля. Нас посылали туда, кукурузу ломали, огороды были. Самое серьезное было, когда начали промышленную площадку кузнечно-механического завода строить. Дело в том, что под землей там второй завод. Там сколько бетона вложено, что только один Господь Бог знает. И поэтому песок и щебень мы получали из Запорожья, из Житомира. Шли эти составы по 50, по 60 платформ. А некоторые еще умудрялись и в полувагоны засыпать песок. Таким образом, 100 кубов ежедневно давали бетона и раствора для строительства кузнечно-механического завода. И потом в 64-м году, по-моему, в начале года, нас привели на эти площадки. Говорят, это филиал какого-то завода будет. Это первая кузня, это бытовое здание. Мы там кладку делали кирпичную, помогали строителям. І завод у Лозовій зводили шаленими темпами і в надзвичайних масштабах. Корпуси виростали на очах. Від першого кілка до запуску першої лінії пройшло менше трьох років. Я на завод поступив на 9 ноября 1965 року. Якраз велася підготовка як всім, всім, всім першим Работа. Я участвовал в первом запуске электроэнергии по постоянной схеме на завод. Первый компрессор включался, когда подавали сжатый воздух. Первый котел, в котором работали. А основная подготовка велась в первой штамповке. Но представляете, что это в основном было зимой, весной, ранней весной. С Харьковом никакого снабжения дорог с твердым покрытием нет. Тогда слякоть непроходимая. Все материалы привозили с ХТЗ, потому что мы были филиалом Харьковского тракторного завода «Центрокус». Готовили две позиции, 41 и 37-я позиция. 41-ю готовила Харьковское наладочное управление, 37-й занимался я со своим коллективом как резервная. Ну и получилось наоборот. Везли штамп на 41-ю позицию, по дороге машина перевернулась, штампы упали в грязь, не привезли. Срочно послали следующую машину, привезли ночью штампы, это где-то порядка час ночи привезли штампы и начали устанавливать на эту позицию. До 4 утра закончили подготовку и 4 часа утра сделали первую штамповку. Ну, вы понимаете, какая обстановка была на заводе. Я, например, лично 4 дня не выходил из завода, потому что работы хватало всякой. Причем тогда никто же никому не говорил, что это там обязательно оставайся. То есть все понимали, что это серьезный, важный вопрос. Утром провели митинг, как тогда, полагалось, по этому делу собрались. Люди были довольны. И самое главное, что люди хотя бы увидели, что это такое. Після запуску перших ліній завод продовжував активно будуватися. У 70-х нові корпуси з'являлися щороку. Починали працювати нові цехи. Ну, пройшов роботу на завод 4 апреля 1968 року. Та ровно через два роки, як була произведена перша покупка в кузнічному цехі номер 1 в начале 70-х годов был пущен в эксплуатацию кузнечный цех номер два. Его когда сдавали, все наша, так сказать, родимая коммунистическая партия, что наш привыкла отчитываться, рапортовать. И когда заканчивалось уже строительство эксплуатацию тяжелого участка, постоянно наведывался к нам Ващенко Григорий Иванович, первый секретарь обкома. Совещание проводил, всех тогда интересовала 16-тонная линия. Это была действительно уникальная линия по изготовлению коленвалов. Таких даже молотов и такой продукции не выпускал даже наш знаменитый Урал. Ни Челябинск, ни Свердловск. Все это дело перед Новым годом было. Все было замерзшее. Обратная подсыпка началась замерзшим грунтом, глиной, валунами. Все засыпали, все забетонировали. А когда пришла весна, тем более, печи начали работать же серьезно. Все это там оттаяло. Начались просадки, печи повалились влево-вправо. Перебило все там водоводы внизу, газовые трубы и так далее. Но дело закончилось тем, что Дубина Михаил Иванович добыл, был замдиректора по капитальному строительству. Был арестован, отправлен в Харьков, посажен там в камеру предварительного следствия. Поэтому были брошены все силы для того, чтобы все быстренько восстановить и запустить производство. 7 тысяч тонн в месяц выпускала кузница 1 и 5 тысяч тонн выпускала кузница 2 в месяц. С вагонами было очень дело плохо. И была поставлена задача, чтобы не было простой, ну, быстренькая разгрузка, руководителей завода заставляли идти дежурить ночью, то есть контролировать вопросы работы транспортного цеха. Мне тоже лично приходилось дежурить по ночам вагоны, как правильно подавали на разгрузку после 20 часов вечера. И вот за ночь поступало на завод по 50 вагонов. 50-55 вагонов, груженные под отвал, по 60 тонн. Вот это надо все было разгрузить. Такое же количество вагонов загружалось и отправлялось уже с готовой продукцией. Много, немало мало, надо было только одних от мостов отправить сутки 220 штук. Задача была поставлена такова для перед Харьковским тракторным заводом, чтобы он освоил год, выпускал 70 тысяч колесных тракторов и 50 тысяч гусеничных. Ну, а потом потребовалось спецпроизводство, и завод стал широкопрофильным заводом. Из кузнечного производства он превратился в мощнейшее предприятие. Мы потребляли в год 170 миллионов кубометров газа. Это сегодня цифры, просто неподъемные, если пересчитать, сколько сегодня стоит газ. Мы потребляли более 40 тысяч тонн мазута, более 30 тысяч тонн угля в год. Это все в год более 100 миллионов киловатт-часов электроэнергии. То есть это было мощнейшее, мощнейшее предприятие с современнейшим на тот период оборудованием. Ну, можно сказать так, вот Новокраматорский завод нам поставлял пресса, тяжелые 6300. Вот мы получили пресс 6300 с заводским номером 1. На заводе работаю с 1972 года электромехаником по ремонту счетно-клавишных машин. Ну, можно сказать, что я стоял у истоков внедрения вычислительной техники на заводе. А внедрение началось в 1971 году с организации отдела ООТИУ, отдела организации трудоуправления, которым руководил Суслав Михайлович. Начинали с арифмометров, пишущих машин, затем электронно-клавишные машины, перфорационные, если вы помните, 80-колонные перфокарты с бесчисленным количеством дырочек. Затем пошли машины уже второго, третьего поколения. Они занимали площадь более 200 квадратных метров. Вы представляете себе, что такое эта машина занимала? А уже компьютеры перешли персонально. Заметно уже повысился уровень обработки информации. Сейчас на заводе насчитывается более 300 персональных компьютеров. Если бы предложили начать все по-новому, я выбрал бы опять завод. Свою жизнь я на сегодняшний день вообще не представляю без завода, потому что дал ему 44 года своей жизни. Здесь прошла моя молодость, здесь я приобрел профессиональные навыки. Ну, это, можно сказать, второй мой дом. Ну, як знаєте, пісні паються. Я благодарен заводській проходній за те, що в люди вивела мене. Володівський ковальсько-механічний завод став справжньою кузнею кадрів. Він виховував спеціалістів і керівників не лише для себе, а й для всього міста. За окємзе вийшов Володимир Семенов, який очолював міську раду протягом майже всіх 90-х. Колишні заводчани займають керівні посади у мерії, передають досвід у нових колективах, створюють свої підприємства. Представники заводу регулярно стають депутатами міської ради. Около 70 тисяч чоловік через завод пройшло. Ми підняли всіх керівників, першого рангу. Починає директорів, главных инженеров, заместителей директора, заместителей главного инженера, руководителей отделов, служб, начальников цехов. Это более 300 человек. Как-то второй смене был, в 8 часов вечера вызывает меня к директору. Говорит, работу хотел инженера? Да, говорю, хочу. Работ, э, мы вот хотим тебя назначить инженером-механиком в центральную заводскую лабораторию. Говорит, работу знаешь? Говорю, нет. Справишься? Запросто. И вот, Пришел я сюда, здесь было ни станков, ничего почти не было. Было несколько женщин, было Нина Тимофеевна ни Демьяненко, потом Шалимова была Александра Никифоровна. Ну, почти все делали вручную. Старались вырвать любой станок, любой это. Ну, как пример могу сказать, когда-то э, втягиваем мы э, фрезерный станок, а он не влазит. А тут Федор Гаврилович идет. Что такое? Опять гусев тянет станки. У нас директор заводу був, він же умниця був. Вони кожен день, кожного утра, проходив, підходив кожного робочим. У нього пам'ять сумасшедша була. Він мог помнить, з ким разговаривал і несколько лет тому і о чому. Федір Супрун, перший директор Возівського ковальського механічного заводу, став його легендою. Ветерани згадують свого керівника неодмінно з повагою. За внесок у розвиток міста Федору Гавриловичу присвоїли звання почесного громадянина Лозової, а на вході до побудованого заводом парку перемоги встановили пам'ятну стелу першому директору ЛКМЗ. Величезній кількості залучених заводом спеціалістів потрібно було десь жити, кудись ходити у вільний час, навчати дітей. Паралельно із ЛКМЗ у 1964 році почалося масове будівництво мікрорайонів так званого Південно-Західного масиву. Такий завод для Лозової зіграв громаднішу. Ми в год максимально будували 55 тисяч квадратних метрів життя. Це 17 дев'ятиэтажних будинків. Вы можете представить объем? 17 девятиэтажных домов сдавали в один год. Все в Лозовой, что, что в Лозовой построено, это все я участвовал в этом строительстве. Все абсолютно, нет ни одного объекта, которого я не знаю, или я не участвовал в строительстве этого. Потому что я был и председателем государственной комиссии по вводу в эксплуатацию жилья и объектов соцкульбы Все школы, а их 10 школ у нас в городе построено, 15 детских садиков. первый микрорайон построен из кирпича. Каменщики были одни женщины, а штукатуры, маляры тоже женщины. И дело в том, что этим женщинам досталось очень и очень тяжело, потому что не было еще насосов, чтобы подавать раствор на пятый этаж. И эти ведрами женщины таскали на пятый этаж э, раствор. Всего построено жилья больше миллиона квадратных метров. Все были введены в сроки. Мы работали тогда в таких условиях, что в цехе Зимой руки к металлу прилипали. Было придешь, костер распалишь, станок на малые обороты включишь, и пока он часик-два прогреется, потом мы подходим туда, начинаем работать. Но что интересно, что люди, с кем я общался, с кем работал, не было ни одного человека, чтобы кто-то ну, на что-то пожаловался. Жили все бедно, зарплаты были небольшие. Надо было кому квартиру, кому детский садик, все. Но никто никогда не ныл. Вот что интересно. Между собой мы говорили и считали, что завод даст возможность жить городу. Ну и, естественно, и нам будет хорошо, будут и квартиры, будут и жилье. от школ, такой город, такого нету нигде, такой роскоши, как у нас. Точно так само по больницам. Построен молокозавод, построен хлебзавод. Это все за счет кузнечно-механического завода. Ну и построены дороги, парк Победа такой, дом культуры. Такого дома культуры, по сути дела, нигде нету. Дворец культуры в год проводил по тысячу мероприятий. В 11 часов выступает в инструментальном цехе, чествует одному, кому исполнится 18 лет. В 12 часов в цехе приспособления рядом Красный уголок. Посвящение в рабочие, кто-то там молодой недавно поступил, инструментом вручили. И потом уже вечером начиналась вся работа во дворце культуры. Федор Гаврилович тогда сказал, это профсоюзные дела, давайте занимайтесь, ищите директора, ищите руководителей кружков художественной самодеятельности, занимайтесь а дворцом и занимайтесь а парком. И парк, в принципе, он лег полностью на плечи профсоюзного комитета, подвозили нас, нам деревья, председатели профсоюзных комитетов с лопатами туда, со своими коллективами, и так мы насаживали парк. Потом был Александр Николаевич Музыка, спасибо ему. На авиационном заводе договорился доставить сюда самолет, не за деньги, а в обмен на металловую. килограмм на килограмм. Провезли, установили МиГ-21. Через Министерство обороны выбили самоходную артиллерийскую установку. чернигова нам Министерство обороны дало две пушки. Это все, так сказать, было в комплексе перед сорокалетием Победы. Поэтому мы ее назвали парком Победы. Ну там же в парке внизу, в балке, была установлена дамба, заполнилось все это дело водой, хороший труд организовался. Зарыбливали мы там рыбу. У нас вообще горосполком вел себя так, что это заводское, а вот это что в городе, это городское. Звонил другой раз Александр Давыдович Пилипенко председателя располкома. Как у вас там дела на микрорайоне? Я говорю, у нас все хорошо. То есть я вам честно говорю, я как председатель правкома был, так сказать, внештатным председателем райисполкома, жилого массива завода. Поэтому пришлось лазить и по крышам, деть, была течь крыш, и вода у подвалах, было всякое. Все наши дворники работали с 4 часов утра, а в зимнее время Убран снег до 7 часів утра і посипані дорожки. Лозова разом з Елки стрімко зростала. Місто будувало плани на нові й нові мікрорайони. Чекало, що кількість лозівчан перевалить за 100 тисяч, вулиці почали розширювати під тролейбуси. Однак криза 90-х перекреслила більшість планів. Економічні зв'язки розвалилися, і ЛКМЗ опинився на межі виживання. Але на початку 2000-х підприємство увійшло до української промислово енергетичної компанії і почало відроджуватися. Ну, завод сохранился. Нужно, чтобы только заработал рынок на Украине, чтобы закончились все вот эти все наши негаразды, все эти революции, чтобы стала стабильность в государстве. И завод будет востребован. Обязательно. Я в это верю. За свою 50-летнюю историю Лозовской кузнечно-механический завод прошел нелегкий, но достойный путь. Были взлеты, были падения, связанные с кризисами, со сложной экономической ситуацией у нас в стране. Но всегда коллектив предприятия находил в себе силы выходить из этих ситуаций для сохранения производственного потенциала. Сегодня Лазовской кузнечно-механический завод – стабильно развивающееся машиностроительное предприятие. Коллектив нашего завода работает над освоением новых заказов. Мы принимаем к себе на предприятие как работников инженерно-технических специальностей, так и рабочих профессий. Мы расширяем географию поставок. У нас появляется все больше партнеров как на территории Украины, так и далеко за ее пределами. И это позволяет с уверенностью сказать, у Лазовского кузнечно-механического завода есть будущее.